А сьогодні по пропозиції Запоріжжя і області в кожному місті в Запорізькій області проводиться ну, флешмоб. Я хочу привітати всіх мешканців Бердянська, гостей нашого міста, і всю Україну привітати святом вишиванки. Ми сьогодні збираємо всіх на 16 годину, щоб як кожен показав свою любов до України. Вышиванка ⁇ это наша история, это наша память, мы должны передавать своим детям, внукам. По национальному костюму можно судить о том, насколько э, в правовом обществе живут люди, насколько развито это общество и к чему оно стремится. Украинская вышиванка достаточно функциональна и в современном контексте. Люди, собравшиеся сегодня на площади перед ГДК, не выглядели ряжеными, а выглядели достаточно э, гармонично и чувствовали себя великолепно. Я чувствую себя гражданкой Украины. А в обычной жизни вы носите вышиванку? На праздники ношу, да. Ну, по-вашому, Только одежда, или все-таки це оберіг? Це символ, це оберіг, это символ, это это символ нації. Ну, общем-то, символ достоинства. Державне свято чи не державне, а Таке започатковане день вишиванки. Тому, звичайно, всі, хто українці, хто патріоти, бердянці, сьогодні прийшли і, мабуть, що будемо брати участь у ході о 17-й годині. Всіх запрошуємо. Дуже пишаємось. чувствуем себя украинцами и только перемога. Слава Украине! Для меня это часть моей культуры, которой я пользуюсь не только в этот день. Вчера я была такая же. Я думаю, что у меня вышиванка не только сегодня стильно, модно, молодежно, как принято говорить в кругах моды. На самом деле очень удобная вещь. Я хочу немножко рассказать про эту вышиванку. Это вышиванка дедушки моего друга. И она, ну, по-моему, середины 20 века. То есть она очень самобытна и а, аутентична. Вот такое вот <laughs> красивое слово. Я думаю, она сочетается с джинсовыми нарядами. Это же национальная одежда. Ну, пускай она не вшиванка, но она очень из природного материала и все остальное. Вот у девочки очень классно. И у нашего Юры ничего. Ну, Сереги, вообще, смотрите, оригинал почти. А, И у вас шикарная. Спасибо. Ваша вышиванка практически эксклюзив какой-то. Скажите, пожалуйста, кто автор этого творения? Просто ей очень много лет, это даже семейный раритет, можно так сказать. Ее даже носила моя прабабушка. Так что это даже семейная религия. Да, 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 да. Интересно очень. Как вы себя в ней чувствуете? Очень комфортно, тепло, но мое. Близко к сердцу, близко к душе. Скажите, пожалуйста, вы себя в вышиванке хорошо чувствуете сегодня? Да. Так, а вы обычно носите ее или только Обычка. на да. Уже несколько лет. Каждое лето. Меня все на работе только в вышиванке летом видят. Это очень удобная вещь. Удобная. Внуку просто забыли одеть сегодня. У него тоже есть. Я сегодня в вышиванке с самого утра ходила и мне очень понравилось. А ты часто ходишь в вышиванке? Ну да, на, на, праздники некоторые. Несмотря на то, что время мероприятия было обозначено с 4 часов, большинство бердянцев подтянулись ближе к 5. Большая часть собравшихся знакомы между собой хотя бы визуально. Многие общаются в соцсетях. Мы сначала даем ребятам, окружаем, кто приходит, рисовать рисунки для бойцов АТО. Взрослые пожелания какие, складываем сюда. Это мы передадим в зону АТО. Скажи, пожалуйста, что ты рисуешь сегодня? солдата. А что он будет делать у тебя? Воевать. А для кого? За что он будет воевать? За Украину. Завершает Бердянский день вышиванки массовое шествие на Приморскую площадь. sastikom. Hajde tako. Slava Ukrajina!